нападений на дайверов за пару месяцев. Виновных так и не нашли. Чудовище проблема для нашего побережья. И среди нас есть охотник. Ведьмак, мы нуждаемся в ваших услугах. Зачем ты преследуешь нас? Мы на грани войны. Я хочу помочь. Противостояние толпе требует мужества. Я знал, что между вами двумя что-то было. И мы опять пришли сюда, чтобы избежать встречи с... Сами знаете кем. Тебе нужен кто-то как Эсси. Я считал правильным не доверять другим. Мы слишком много приливов жили в мире, чтобы теперь прервать его. Угроза лишь одной морской твари. Что ты наделал? Угроза всем нам. Меня беспокоит то, что люди не ищут правды. Я пытаюсь остановить войну. Почему все выглядит так, будто ты ее добиваешься?